Интересно, а знает ли Бог мое отчество? Знает ли номер квартиры моей? Город и дом, и окно полуночное, скрип половиц от дверей до дверей. Быть может, он знает название улицы и старый автобус номер 1. По улице этой деревья сутулятся, на ветках баюкая желтый сатин. В этом году снег выпал до времени, и запоздало по трубам тепло. Падают белые хлопья по темени, на подоконник роняя крыло. У каждого к Богу свое одиночество, в кармане у каждого связка ключей. Интересно, а знает ли Бог мое отчество? Знает ли номер квартиры моей?